Итак, у нас большая часть закладки прогорела. Образовались угли. На углях лежат еще полежки. Они продолжают выделять горючие газы. Процесс пиролиза идет. Но факелы на задней стенке у нас пропали. И это сигнализирует истопнику о том, что нужно боковые отверстия для подачи вторичного воздуха закрыть, что мы и сделали. Соответственно, в настоящий момент у нас закрыты верхние жалюзи, жалюзи верхней дверцы в духовке, потому что пламя уже туда в духовку не идет, туда только идут горячие дымовые газы. Пламя у нас спустилось, потому что закладка прогорела. Соответственно, подачу вторичного воздуха мы прекратили, закрыли жалюзи на дверце самой, и осталась только нижняя поддувальная щель через совок-подсовок. Ну, в данном случае у нас и догорают головешки с выделением невысоких пламен, и догорают угли. Вот, когда головешки, то есть когда пламя прекратится, останутся одни угли, мы практически полностью закроем совок-подсовок с тем, чтобы через оставшуюся там 5-миллиметровую щель поступал кислород на дожиг углей. И угли будут догорать на поду и нагревать его. Соответственно, вот эта нижняя часть печи нагреется сильнее всего. После этого нужно будет закрыть задвижку на дымоходе. Вот она видна в верхней части кадра. Вот, и таким образом печь у нас накопит тепло и будет отдавать его потом в помещение в два наших.